Всем здорово. Знакомьтесь, это мой кот по кличке Марс. Самый лучший кот в мире. Это видео не несет никакой важной смысловой нагрузки. Просто решил поснимать кота, пока чем-то занимаюсь в доме. Вероятнее всего, я пришел то ли кофе попить, то ли поесть. Что-то такое. Целый день. Была хорошая погода, благоприятная. О чем я буду говорить немного позже. Тогда, когда уже догорит костер. Да, в этом видео будет большой костер. Это один из выходных. Суббота вроде бы. Скорее всего, это суббота. Я не пошел на работу. И решил поработать у себя на участке. Заняться стройкой дома. Ну, либо чем-то еще. Как раз в этот период времени, когда я снимал это видео, была отключена вода. То есть у людей в деревне не было воды. Тут центральное водоснабжение. Ну как центральная? Водонапорная башня от Советского Союза осталось. Вот оно и снабжение. Как оказалось, насос был подключен несанкционированно и с молчаливого согласия местной управы. Все это функционировало долгое время. Вода у всех была, всех все устраивало, кроме давления, конечно. Ну и сама водонапорная башня, она являлась пожарной емкостью для заправки пожарных машин. Башня в таком плохом состоянии, она протекает сверху, везде там свищет вода, поэтому постоянно скидывались на ремонт ее. Даже я поучаствовал, хотя я там житель новый, молодой, можно сказать. Вот. И не пользуюсь этой водой, не пользовался, у меня никогда не было подключения к ней. Но тем не менее я скинулся. Как бы, чтобы не быть в стороне, что ли. Мотивировали тем, что если вдруг будет пожар, то и твой дом будут тушить из этой пожарной емкости. Так вот, к чему это я веду? Что люди приходили ко мне за водой, это соседи справа, слева, напротив. Я, конечно же, им не отказывал. Даже больше скажу, что подключил шланг, чтобы можно было с большим комфортом наполнять свои емкости водой. 3 или 4 раза приходил брат соседа напротив. Я ничего не имею против, но он был очень словоохотливым. И чтобы не показаться грубым, поскольку я этого человека вижу впервые, приходилось поддерживать разговор. Постоянно отвлекаюсь от стройки. Ну и в итоге, поговорив со всеми соседями, подубавилось азарта что-то строить, и я решил избавиться от мусора. Как раз была подходящая погода, ветер с нужной стороны, нужной силы, чтобы все это дело сжечь. Жгу я остатки старого сарая, который давным-давно развалился и догнивал. Сначала я думал, там будут дрова, но, к сожалению, в этих дровах столько гвоздей, что мне будет дешевле купить дрова, чем цепи.
для бензопилы. Поэтому было принято волевое решение стащить все на поле, подальше от построек, дождаться подходящей погоды, все это сжечь. Вот выпал снежок. Точно поля не будут гореть, поэтому я и решился все это одним днем сжечь, проконтролировать процесс. Ну и в принципе то, что у меня и удалось. Так что я совсем не расстроен тем, что мне не получилось построить, поделать обшивку дома и прочее. Все равно день прошел недаром. Я классно погрелся возле костра, чего и вам желаю. Погрейтесь возле моего костра. Почувствуйте мое тепло. Видос будет длиться минут 40. Можно поставить какую-то свою музыку. Я не буду уже накладывать никакую другую. То есть свою. Либо не ставить ничего. Просто послушать, как трещит костер. Камеру я оставил на штативе. Просто позаписывать, как горит огонь, как прогорает костер. Чтобы в дальнейшем использовать это видео для каких-то, может быть, рассказов, подкастов и всего прочего, ну, рассказов о жизни своей или не своей тоже. Где-то на 24-й минуте я вернусь уже с кружкой кофе и начну что-то рассказывать. Поэтому, если не интересно смотреть, как горит огонь, можно промотать сразу на 24-ю минуту и послушать, что сказал я там в будущем прошлом. Приятного просмотра.
Так, ну я думаю, достаточно. Посмотрели на костерчик, который я организовал и запланировал задолго-долго до этого момента. Летом нельзя было это делать. Пожароопасный период. Ох, и жарко возле него. В спину дует холодный ветер, а в лицо жарит инфракрасное излучение. Пью кофе, смастерил шавуху, заточил. Красота. Сегодня суббота. На работу я не пошел, не захотел. Вечером будет баня у соседей. На Медне узнал, что отключили башню водонапорную. Очень удивился. Хотят переморозить, наверное, чтобы больше не было ее. Осталось от Советского Союза наследие. Где-то в 50-х годах поставили ее. Вот. Более полвека. До сих пор стоит. Ржавая вся, до ужаса. Но, тем не менее, скважина рабочая. Отключили скважину от электричества. За неуплату или за что, непонятно. И не хотят подключать обратно. Ну и люди остались без воды. Благо у меня скважина своя. Никаких проблем. Вот приходят ко мне теперь за водой. Забавно, правда? В прошлом году в это же время не нужна была вода, и шлангом ее никак было не бросить. И теперь у меня вода есть, а ни у кого нет. Ха-ха-ха-ха-ха. Даже не так. В прошлом году, примерно в это же время, мне экстренно нужна была вода центральная. И я хотел траншею прокопать между участками соседскими, чтобы водичка ко мне пришла оттуда. Ну и питаться от нее. На что мне сначала дали добро, а потом заелозили, заерзали и отказали. По какой-то причине отказали. Короче. Вот. И мне пришлось экстренно выжимать себя досуха, выискивать деньги, чтобы сделать скважину быстро.
потому что вода нужна была, ее взять неоткуда. Бабульке создать комфорт. Что в итоге все получилось. Прокрутили скважину, и воду я успел. И кессон, не кессон, а колодцы поставить. И траншею прокопал, шланг бросил. Правда, все так быстро и неуклюже, что теперь переживаю за эту трубу, которая там лежит. Там всего лишь 20-ка труба, и она просто так в земле, ни в чем-то. Было бы неплохо положить какую-то трубу побольше, чтобы в ней поменьше было. Для того, чтобы можно было заменить при необходимости. Вот, но, к сожалению, быстрее. Трактор стоит дорого, опять же. 15 тысяч я отдал за полсмены. То есть 30-ку стоит. 100 ял экскаватор за смену. За полсмены я отдал 15, даже 16, по-моему. А, он мне скидку сделал 1000, потому что он не полсмены отработал. Вот, и 15 тысяч я заплатил за то, чтобы прокопать траншею, которую, в принципе, закапывал я потом сам. Хотя нет, он закопал. Большую часть закопал он, поэтому я торопился ее уложить, чтобы потом руками не маслать. Надо было не торопиться. Ну да ладно. Ну я тогда так вымотан был копанием колодца этого, что просто, блин, думал, как бы полегче это все сделать. Поэтому закапывал трактором. Здесь бутовый слой. Копать было очень тяжело. Но, тем не менее, я справился. Так вот, о чем я. Мораль той басни очень проста. Какая мораль? Никогда не знаешь, где найдешь, где потеряешь. Ирония, вот, это называется ирония судьбы. В прошлом году мне не дали добро подключиться к централи воды. Мне пришлось сделать скважину. А теперь отключили воду от водонапорной башни. А у меня скважина. Сегодня часов 12 я начал работы. Чуть-чуть поработал с домом. Совсем немного. Понял, что благоприятная погода, чтобы сжечь мусор. Очень тяжело поймать именно этот момент, когда ветер в нужную сторону, потому что он обычно дует на деревню, а тут от деревни, чтобы никого не тревожить, не задымлять. И он довольно слабый, никуда ничего не несет. И принял решение сжечь то, что мозолило мне глаз. Теперь я буду спокойнее смотреть на свое чистое поле. Зачищать местность, а основную массу, остальную мусора я буду вывозить уже на помойку. То, что будет оставаться. Уже жечь будет нечего больше. Хотя, в принципе, есть чего, но я не буду. Может быть, отдам кому-нибудь те колобашки, которые я напилил на дрова. Может быть, отдам соседу, если они ему нужны будут.
кайф. Смотреть, как горит огонь, можно вечно. Ого. Данный видеоролик подходит к своему логическому завершению. Заканчиваю я его, как и начинал, котом. Надеюсь, вам он понравился, и кот, и видеоролик. Всем всех благ, берегите своих родных и близких. Пока-пока.